пленила ты сердце мое, сестра моя, невеста. Пленила ты сердце мое одним взглядом очей твоих, одним ожерельем на шее твоей. О, как любезны ласки твои, сестра моя, невеста! О, как много ласки твоей лучше вина, и благовония мастей твоих лучше всех ароматов. Сотовый мед каплет из уст твоих, невеста, мед и молоко под языком твоим. И благоухание одежды твоей подобно благоуханию Ливана. В голубом просторе лебеди плывут, парусами крыльев замыкают круг. Песни лебединой дышат небеса, на волну скатилась горькая слеза. Почему не лебедем мы с тобой родились, облаками белыми с небом съединились бы? Над землей и водами медленно поплыли б мы, людям радость многую мы в дожде пролили бы. Есть возможность лучшая, большая, славнейшая, необъятной тучью дождь пролить на немощных словом Иисусовым, с лебединым пением весть нести измученным, с Богом примирение. Расправляйся парусом, чистую молитвою Дух Святой управит сам в чудные обители. Июнь 1966 года. Игла. Игнатий Лапкин. Поднимись, ветер, с севера, и принесись с юга, повей на сад мой, и польются ароматы его. Пусть придет возлюбленный мой в сад свой и вкушает сладкие плоды его.